не снимать. Ну, хорошая-то какая, прям. Плотвичка. Плотвичка, да. О, хорош. Что, не можешь сменить эту мормыш? На черную, там что-то есть у меня на черную. Там в этом ящике надо смотреть. Всем привет, друзья! Находимся мы на Сурском водохранилище. Приехали мы опять на Печарку, где были на прошлой неделе. Сегодня у нас морозик на улице прихватывает, такой минус 5, может быть минус 8. По пути ехали, вообще было минус 10. Оставили мы нашу палатку любимую. Вот наш стоит бур с шуруповертом. Взяли мы сегодня с собой на рыбалку про дедушку, он с нами напросился. Короче, сейчас мы хотим попробовать. Там-то мы уже поймали вот столько рыбешки. Вот. Я там даже записал кое-что. Вот. Мы, думаю, сейчас вот так вот пройтись. Вот здесь несколько утки, 3, наверное, пробурить. И поставить оснастку с дробинкой. Крючок, дробинка и на стоячку оставить. Может быть, какая-то рыба еще подойдет для пробы. Сейчас пробуримся и попробуем. Дедуль, Бобик сдох. Ай? Бобик сдох. А там и Первый аккумулятор разрядился. Так, ход второй аккумулятор пошел. Я как-то видео смотрел. Яузское водохранилище, вроде бы такая же палатка куб, только она как бы двухсекционная. 2 куба слиты в одно. Ну, помнишь, я тебе в магазине показывал еще? Там стояла такая. Короче, он растяжки не поставил, да? А ночью ветер поменялся. То есть с той стороны, как раз где растяжек у него не было. У него складывается просто полпалатки. Тупо в сторону. То есть это тоже надо продумывать все, учитывать сразу. Она здоровая, длинная, там что-то в длине она чуть ли не 4 метра. Ну, у нее парусность уже ай-яй. Да и у этой парусность тоже большая. Она у нас еще высокая к тому же. Вышел, сейчас проверим удочки, которые я поставил. Это вот первая. Так, здесь проверим. Тишина. Вторая ехала. Смотрите, здесь что произошло-то уже. Вообще. Прикольчик. Все, оставляем так. Что-то рыба не хочет активничать здесь. Там в палатке более-менее что-то так время от времени дернет. Здесь вообще что-то ужас происходит. Вот она стоит, тоже тишина. И там вот еще одна за палаткой. Так, ну и здесь тоже тишина. Вообще ничего нет тут. Нет, я так дернул слегка. Одна там дальняя, она вообще снегом была занесена полностью. Ее даже видно не было. Практически.
Вторую пока не убирай, сейчас фотографирую, сниму и тогда. Крышу сначала, да? А? Крышу сначала. Уже сложил. Да что, народ? А, это с собой. Санки. Это в это. Санки. Давайте на фоне моря фоткаю. Так, сегодня мы вот столько вот поймали. 9 штук. Там 3 окуня, остальная плотва. Но есть огромная вероятность, что эта плотва будет внутри с сюрпризом. Сейчас мы поедем обратно, нам предстоит дорога. Поедем мы уже не по льду. Пишешь, это голос записывал. И голос записывать, да. Поедем мы обратно уже через лес. Вот там дорогу 100% замело. Опасно по льду уже ехать. Накатанной дороги нам не видно будет. Поэтому поедем мы сейчас через лес. Если что-то еще будет в пути интересное, я вам покажу. На этом видео мы закончим с вами. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я открыл свой телеграм-канал. Подписывайтесь на него, ссылка будет в описании. Также подписывайтесь на Яндекс.Дзен. Всем пока!